say Wakanda forever, quietly, like he knew that it was the last time. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не T'Challa твой милый saved the голосок, universe. я Every бы single one of